Несмотря на то, что я имею более 10 лет опыт работы с проблемами активами, и при, при этом именно по организации этой работы, поскольку сам по судам, честно признаюсь, не хожу, вот. я в данной ситуации все-таки представляю больше независимую ассоциацию Банка Украины, комитет по, работе, комитет по защите прав кредиторов. Ну и, в принципе, хотел бы вам донести позицию именно банковского сообщества в той проблематике, которая есть с возвратом проблемной задолженности физических лиц. Если коротко и ретроспективно оглянуться назад, то можно заметить, что фактически только кризис 2008 года подтолкнул банки к переосмыслению подходов по работе с проблемными активами. Одни банки сориентировались быстрее, вторые, вторым потребовалось больше времени. Но тем не менее пришло понимание, что работа с проблемными активами стала отдельным видом бизнеса. Со всеми, соответственно, составляющими этого бизнеса. Вот это потребовалось выделение отдельных бизнес вертикали коллекшн, необходимость разработки отдельных продуктов программной структуризации, специального софта, систем мотивации, системы KPIs и так далее. То есть для банка фактически сейчас работа с проблемными активами, можно сказать, что это уже отдельный свой бизнес. Вот это дело начало развиваться и внешний рынок, и аутсорсинг работы с такими проблемными активами. Коллекторские агентства, повториновые компании, финансовые компании и так далее. Но, к сожалению, в настоящее время все равно банки имеют достаточно узкий инструментарий в работе с проблемными активами. И можно сказать, что он фактически себя уже исчерпал. Он перед вами, и я могу сказать, что я здесь намеренно не указываю такие механизмы работы с проблемными активами, как продажи их коллекторским компаниям или передача на факторинговые компании, поскольку они решают только одну одностороннюю задачу очистки банковских балансов. Тем не менее, они не решают вопросы работы непосредственно искания долга с должником. На первоначальном этапе Безусловно, банки начали заниматься простой реструктуризацией, и в тех банках, где я работал, это фактически действительно было как отдельный вид бизнеса, как стандартные программы, которые продавались на отделениями кредитными менеджерами. Но такая реструктуризация в том или ином виде, в виде там, переноса уплаты части кредита, продления срока пользования кредитом, переход от унитетной схемы к уплате процентов стандартный наоборот, они в принципе ну, с одной стороны, они эффективны на ранних этапах просрочки, при небольшой задолженности просроченной. С другой стороны, они фактически все равно загоняли проблему в глухой угол, поскольку реально все равно у должников финансовое состояние от этого не улучшалось. Банки это очень быстро поняли и перешли к другому этапу, к возможности продажи долга, Взамен на погашение счастья задолженности. Вы, простите, с, с продажей правил залоговых активов или погашение счастья долга взамен на а, по, про, прощение оста, оставшейся части задолженности. Практически все крупные игроки сейчас на рынке так или иначе имеют эту, эти программы, и они начались достаточно давно. Например, в банке я работал, это фактически было введено еще в 2011 году, продавая добровольно залоговое имущество по стоимости, при рыночной стоимости, согласованной с банком, и банки обращали остаток задолженности. И это на первоначальном этапе было достаточно актуально. Тем не менее, все равно основные кредитные проблемные портфели сейчас так или иначе перешли на стадию принудительного взыскания. Крайне неэффективные, высокой стоимостью, с проблемами в части розыска активов. И с основной проблемой, которая сейчас есть, то, что сдерживает существенно активизацию или эффективность работы с проблемными активами, это мораторий на реализацию копейки. Ну и вместе с этим приходит у банков понимание, что необходимо искать дальнейшие выходы из этой ситуации и понимать, с чем мы дальше можем работать, какой инструментарий дополнительно нужен. Можно сказать, что мы в этой ситуации сейчас уперлись в потолок. Объемы проблемной задолженности растут, несмотря на вроде бы как уже понятные механизмы работы с ними, необходимую созданную инфраструктуру на рынке, устоявшуюся более-менее судебную практику, наличие на рынке внешней поддержки в виде аутсорсинга и так далее. Тем не менее, мы себя исчерпали и уперлись в потолок. Порядка 80 тысяч валютных заемщиков периодически устраивают кредитные майданы, требуя пересчитать им доллар по 5,05 или 5.08. Ну и только резкое непринятие нашими внешними кредиторами, банковской системой и частью общества делают такие, скажем так, попытки в настоящее время неуспешными, только это Позволила не подавать на подпись президента уже фактически проголосованный в Верховной Раде законопроект 1558, например. И я скажу, что вот этот вот тупик, который сейчас есть, он очень сильно повлиял на эволюцию мнения банковского сообщества на механизм внедрения института просто физических лиц. Если на начальной стадии банки резко были против, вполне осознанно и правомерно опасаясь таких же злоупотреблений данным механизмом через использование эффективных банкротств, как это было, например, на первоначальной стадии банкротства физических лиц предпринимателей, то в настоящее время мы считаем, что и банковская система, и развитие законодательства, и открытие реестра уже подготовили почву для того, чтобы все-таки внедрять этот институт. Кроме того, можно сказать, что это даст возможность, ну, легальный, даст легальный механизм все-таки списания накопленной проблемной задолженности в той или иной части. Почему это актуально? Потому что с внедрением международных стандартов финансовой отчетности банки списанный кредитный портфель будут вынуждены обратно вернуть на балансовые счета для учета. И вот как раз как дальше чистить балансы только через механизмы либо прощения долга, либо утраты права взыскания долга в связи с истечением срока войсковой давности. И знаем много, много знаем в практике случаев банка, когда Фактически без наличия других инструментов, когда кредит уже в исполнительном производстве, единственный способ держать этот долг в текущем состоянии и не утратить право взыскания, это фактически повторная подача исполнительных документов после окончания исполнительного производства. Что, в принципе, тоже достаточно затратно для банков, но не дает, и не дает реального выхода из этой ситуации. Мы считаем, что все-таки э, вот, такое внедрение такого института, оно как-то сбалансирует интересы и кредиторов, и должников, и даст возможность вместо вот такого-то огульного списания или вращения части долгов через э, реструктуризацию перевод валютных кредитов, все-таки даст возможность индивидуально разобраться с каждым должником конкретно, исходя из его финансового состояния. Ну и особо я хотел бы подчеркнуть, потому что дальше там буду об этом еще говорить, о том, что у этого механизма должна быть значительно социальная составляющая. Как это ни парадоксально звучит, но банки заинтересованы в повышении финансовой грамотности населения, мы хотим иметь нормальных подготовленных заемщиков, потому что как бы мы хорошо не готовили в свою очередь кредитных менеджеров, да, за счет всего там существующих как бы, уроков кризиса. А все равно только клиент в состоянии просчитать свои будущие финансовые затраты только он знает сколько ему понадобится денег дополнительно сверх семейного бюджета на какие-то непредвиденные траты на обучение детей на рождение ребенка на помощь родственников на какие-то затраты связанные с болезнью близких и так далее поэтому банки все равно все же заинтересованы в том чтобы получить в результате обученных заемщиков которые более осознанно и э, ответственно подходили к своему финансовому планированию и пользовались соответственно кредитными продуктами. Э, вместе с тем я хочу сказать, и это уже есть понимание, мы это как бы обсуждали и практически пришли к этому, и, и это об этом свидетельствует и международная практика, что банки не ожидают каких-то значительных э, экономического эффекта от введения механизма банкротства физических лиц. Правда. Потому что и та практика, которая есть в странах, которые ввели банкротство, она, дальше будем об этом говорить, она говорит о том, что значительного экономического эффекта от этого нет. Это скорее больше социальный эффект. Это возможность для физического лица начать действительно заново жизнь. Но банки вместе с тем должны все равно получить так или иначе косвенный эффект. И я вам сказал, в чем он состоит. Это все-таки возможность действительно точечно решить вот эту вот накопленную проблемную задолженность, применительно отдельное индивидуальное отношение каждого должника. Я вам скажу, что в подтверждении вот этих слов я могу вам еще привести такую цифру. По исследованию Центра коммерческого права, которое они проводили в 2012 году, Потенциальное количество должников, которые могут воспользоваться на первоначальном этапе вот таким механизмом банкротства физических лиц, под, под, порядка 40 тысяч. Правильно сказал Вместе с тем, сравните это с теми должниками, которые сейчас валютными, которые требуют там, доллар по 5,05 или по 8. Среди них достаточно много обеспеченных лиц, которые, в принципе, наверняка не рискнут идти в процедуру банкротства. Но государство в данной ситуации должно четко сказать, что это единственный легальный механизм и не стимулировать их, и не вводить в обман, не давать ложные надежды вот этими популистскими законопроектами. Теперь, какими же видят банки механизм банкротства физических лиц Украины, что не устраивает нас в поданных законопроектах и что хотелось бы поменять. Месяц назад Комитет по защите прав кредиторов НАБУ уже обсуждал этот вопрос на своем заседании, по результатам которого было принято решение о том, что действительно такой механизм роста физических лиц нужен, но вместе с тем поданные законопроекты не сильно нас устраивают. Первое ключевое в том, что ключевая претензия в том, что рассматриваемые сейчас в Верховной Раде законопроекты, они фактически механистически, механически переносят существующие процедуры банкротство юридических лиц на банкротство физических лиц. Но давайте все-таки не кривить душой и скажем, мы уже об этом даже говорили, о том, что несмотря на многообещающее название нашего закона о банкротстве как закон о восстановлении платежеспособности должников, и декларируемых целях при этом, именно направленных на восстановление деятельности субъектов хозяйственными, на практике все равно все сводится к реализации этих активов и ликвидации юрийца как такового. При этом нередко со значительными злоупотреблениями в данной процедуре, о том мы тоже с вами говорили. А можем ли мы позволить себе, чтобы механизм банкротства физических лиц... Вместо вот такой вот социальной направленности точно так же ограничивался э, и сводился фактически к реализации э, активов банкрота физического лица и оставлению его дальше там, на а Ведь, э, Наверное, все таки банкротство физического лица должно в первую очередь нести в, как, в себе в социальную функцию оно должно быть направлено и на интересы физических лиц. Тем более я говорил о том, что кредиторы не ожидают от этого какого-то значительного экономического эффекта. А то были существующие арбитражные управляющие и суды, деятельности которых достаточно много сейчас нареканий, вот в этом предлагаемом законопроекте вместе, вместо предусмотренных заработок в вот реализации залогового имущества или там, имущества актива банкрота взять на себя его обучение, Финансовый контроль, финансовое опекунство и вообще практически финансовую реабилитацию. Ну, я думаю, что для меня этот вопрос, скажем, больше, наверное, риторический и наверняка нет. Вторым важным критерием для оценки предполагаемого закона должна быть его простота. Простота в понимании прежде всего должниками, потому что они являются основными пользователями и потребителями данного закона. Потому что именно им придется делать нелегкий выбор между поражением в правах, правах утрате части активов, либо все-таки в обслуживании долга, как бы это ни было тяжело, в обмен на какое-то нормальные дальнейшие права и экономические свободы. Вместе с тем. Существующими законопроектами введены достаточно сложные и громоздкие механизмы, переписанные из закона банкротства юридических лиц. Ну, зачем, например, в банкротстве физического лица комитет кредиторов? Это вполне оправдано для юридических лиц, когда у него десятки кредиторов. Но если взять статического банкрота физического лица, то, как правило, это банк в лучшем случае ЖК. И почему мы Но тогда... Если это даже если это несколько банков, то опять-таки, почему нельзя, например, вместо вот этих формальных заседаний перейти к какому-нибудь э, плану, который будет просто согласован э, со всеми кредиторами? Здесь есть место для коррупции, господин Тогда получается, что банк из ногу воспользуется своим правом, не предупредит остальных, остальных банкиров. На самом деле нет, это все вопросы механизма. Если, то, есть, если есть кредиторы... То должен быть вот такой вот финансовый опекун, задачей которого действительно согласовать со всеми кредиторами план реструктуризации. А не выполномачивать этого одного пикуна. Комитет кредиторов. Давайте потом перейдем Давайте. к дискуссиям, потому что у меня осталось мало времени, я хочу еще все-таки подытожить. Поэтому. Э Кроме того, в существующих законопроектах нет и вот этой вот социальной направленности, социальной функции, профилактики, опекунства и что даст уверенность должникам, что он будет финансово реабилитирован и условит горький К сожалению, банкрот, существующие законопроекты все-таки больше направлены скажем там, на ликвидацию активов, удовлетворение требований кредиторов в той или иной части, но никак на, на такую финансовую реабилитацию. Мы пусть дальше будем об этом еще обсуждать, будут докладчики, может быть, они меня поправят. Я бы хотел еще отдельно остановиться на механизмах, которые, по нашему мнению, должны уберечь кредиторов и общество в целом, потому что, как бы ни ругали банков, банки, других банков у нас нет, и мы все равно в целом общество зависим от банковской системы. От злоупотребления эффективных банковств. И это должны быть достаточно серьезные предохранители. Потому что и недаром на самом деле инициировать процедуру банкротства во многих странах может только сам должник. Потому что, опять-таки, для него это нелегкий и тяжелый выбор. Бурная дискуссия у нас на комитете развернулась относительно первого пункта. Может ли банкрот быть, например, нотариусом или адвокатом? Потому что здесь очень тонкая грань на самом деле. С одной стороны, такие профессии достаточно ответственны, хоть и не связаны непосредственно со служением там, материальных ценностей, например, как кассиры в банке. Тем не менее, они все равно э, предполагают некую э, ответственность, порядочность, чистоплотность. Может ли банкротом быть, например, судья? Как он может судить других, если сам не в состоянии выполнять свои обязательства? С другой стороны, кредиторы должны быть заинтересованы в том, чтобы банкрот сохранял свое трудоустройство, поскольку от его дохода фактически будет выплачиваться, частично погашаться задолженность по кредитам. И можем ли мы в такой ситуации лишать банкрота фактически единственного источника его дохода? На этот вопрос у нас ответа пока нет, И тут должна быть действительно очень тонко выписана грань между теми профессиями, которые допускается оставлять при банкротстве физических лиц и теми профессиями, и теми профессиями которыми банкрот несовместим. Хочу подвести итоги и сказать, какой все-таки результат мы ожидаем от внедрения механизма банкротства физических лиц. Мы хотим, чтобы этот механизм был действительно как крайняя мера для избавления от долгов. Чтобы он был связан с отменой моратория по ипотеке для того, чтобы мы могли все-таки точечно разобраться с теми накопленными проблемами валютными э, по валютным кредитам, которые сейчас есть. В свою очередь, это мы ожидаем, даст возможность вернуться за стол переговоров должникам и кредиторам и все-таки найти альтернативные способы погашения задолженности. Тем более, что кредиторы сейчас в большинстве имеют эти программы. Но вот такие вот популистские ожидания э, и ожидания наших должников о том, что рано или поздно кредит будет списан, нужно только додавить Верховную Раду, не дают им возможности сесть за стол переговоров и вернуться к этому. Это альтернатива в отношении открытых исполнительных производств. Действительно, для нас это затратный способ. В то же время это должно быть легальный механизм списания безнадежной задолженности, тоже связано с, в том числе и с вопросами налогообложений. Это должно быть непременно действительно да, да, должно дать социальный эффект. Почему принят, у нас было такое принято решение о том, что да, мы согласны в целом с процедурой банкротства физических лиц, но не поддерживаем предложенные законопроекты? Вот они, причины перед вами. Потому что это, прежде всего, механическое копирование процедур банкротства юридических лиц, в части сложности, в части затратности и в части отсутствия социального эффекта. Это смещение права полномочий в сторону арбитражного управляющего, о, том, о чем мы говорили, и это фактически точно так же наследуется в законе. Кроме того, вопрос самому статусу этого арбитражного управляющего, должен ли это быть арбитражный управляющий, или это все-таки должен быть финансовый адекунт с абсолютно другими функциями. Это сложность процедур для понимания должниками, а это ключевой на самом деле фактор. От того, насколько грамотно и правильно и просто будет прописана процедура в законопроекте, зависит, сможет ли должник эффективно воспользоваться этой процедурой. К сожалению, я смотрел те законопроекты, которые есть. Если бы я был должником, я бы не дал себе однозначного ответа, например, оставят за мной квартиру или нет, и на каких условиях. Поэтому тут тоже в этой части законопроект абсолютно не соответствует таким заявленным требованиям. Ну и кроме того, они не увязаны с той проблемой, о которой говорил, с отсутствием прогресса по ипотеке. У меня все. Спасибо за внимание. Очевидно, тема очень сложная. Я позволю себе пару реплик. На мой взгляд, социальная обстановка и экономическая обстановка, она просто требует, что лиц был э, принят. но э, ну, иначе, как бы, действительно, людям надо дать шанс на реновацию их как бы, правоотношений, и, в том числе экономических. Другой вопрос, что у нас, э, ну, скажем так, только одна попытка. Нам надо, получить, чтобы получилось с первого раза. Э, к сожалению, низкая правовая культура. Э, наверное, мы не готовы с инфраструктурной точки зрения, но, с другой стороны, мы слишком долго мы заворачиваем. Уже, не, уже несколько лет муссируется тема, нужен был закон о банкротстве физлиц, не нужен. Все мы знаем, что это привело к тому, что несколько лет назад активно пользовались нормами существующего закона о банкротстве юридических лиц для того, чтобы банкротить физических лиц. Это привело к невероятной массе каких-то там нарушений, уголовных дел, Многие люди, вместо того, чтобы очистить свою историю, получили потерю своего имущества, потому что нарвались на мошенников. И государству просто ну, ему необходимо дать легальный механизм для того, чтобы реализовать это. Но я согласен, что, конечно, необходимо как-то более взвешенно подойти к этому вопросу, но в кратчайшие сжатые сроки. Может, международный опыт нам поможет? Александр Бирюков, доктор юридических наук, профессор международной стандарты в сфере подкоса физических